Друзья, всем привет! Вы смотрите Nice Die подкаст. И сегодня, как и каждый понедельник, мы находимся в студии Nice Die. И у нас в студии золотой наш состав. Нурбек Карабала, глава Лиги Найза. Ассаламу алейкум, достар. Сула Нашбецкий. Бонжорно. Дидар Сарбас подкаст. Салам алейкум всем. И Михаил Краймер, вестник ММА, хотел бы я сказать, но мне кажется, это не он. Кстати, вот похож он на себя или нет, напишите в комментариях, пожалуйста. На самом деле это не я, это мой младший брат. Мне просто нравятся шутки про старость Майкла. Сулы. Я думаю, про Майкла сейчас скажешь. Про Майкла? Про Майкла тоже. Сейчас Майкл, а теперь Миша. Да. Друзья, и перед тем, как начать смотреть наш подкаст, а сегодня будет уйма интересных вещей, мы будем говорить о прошедшем UFC, о нашем споре про Умара и Ислама Махачева, и про много-много другое интересное. Перед этим обязательно поставьте лайк или дизлайк, подпишитесь и напишите комментарий. Please. Да, и не забывайте о том, что мы для вас стараемся каждый понедельник, так что прям лайков побольше, комментариев тоже побольше. Не забывайте про темы, которые мы обсуждаем. Во многом мы опираемся на ваши вопросы. И, кстати, сегодня постараемся по окончанию подкаста ответить на все вопросы, которые Нурбеку присылали в личку в Инстаграм. Да, там, кстати, около 40 комментариев. И давай, не забудьте только в конце, вот даже в списке написано, 6-й пункт у нас вопросы из Инстаграм Нурбека. Ну, начнем мы по традиции с UFC 311. UFC, на самом деле, очень даже крутого и исторического, потому что два представителя одной команды дрались в главном соглавном бою за титул. К сожалению, Арман Цурукян за день до боя слетел, но в любом случае турнир получился очень даже бодрым. Кто смотрел? Все смотрели. Все, кажется, смотрели. По крайней мере, главную карту я весь смотрел. Я почти все бои смотрел. Офигенно, мне понравилось. Знаешь, у нас нету списки, но я бы хотел проговорить про парня, который за Европу выступил, но он осетин. Азамат Бекоев. Да. Блин, крутой пацан. Вышел на замену. Крутая история такая. Вышел на замену с опытным бойцом. При этом сам он первый дебют его в UFC, да? В UFC дебют он вышел на коротком уведомлении. Да, на второй минуте. Он вообще за 3 дня до боя узнал. Что интересно, у него на карте, его история небольшая, он дрался в ACA Young Eagles изначально, потом в старшую лигу попал, потом он понял, что там тоже подрался, у него были победы, поражения, по-моему, в ACB у него рекорд 4-2. В ACA рекорд 4-2. После этого он подумал, что в России не так ему интересно строить карьеру, и решил собрать деньги, которые у него были, и полететь в Америку. Полетел в Америку, там поселился и стал драться на турнирах LFA, там стал чемпионом в LFA, и все это время ему менеджеры обещали, что в какой-то момент ты на коротком уведомлении просто сможешь выйти, так что постоянно будь в форме, постоянно тренируйся. И он, в принципе, придерживался такого графика. Уже 2-й год, по-моему, он жил в США, и буквально там за неделю его план осуществился. Ему, по-моему, 29 лет. Или 30. Сильный пацан. А долго ждал он своего шанса? Да, он в Америке 2 года, по-моему, живет уже. Потому что ты говорил, что он выступал в ЛФА, я думаю, это с учетом 2 лет. Да, с учетом. Да. То есть у него вообще там никого не было, он тупо, поехал, да? Да. Язык хороший у него Красавчик. вчера на английском шпаре. Он прожил, Красавчик. он 2 года в За 2 Америке года научился. прожил. Да, и, в принципе, очень Значит, со хороший. своими не общался, значит. Общался. Там Жил, там, где не было, есть никого там с это нереально. Там, он точно, у него там спарринг-партнеры с СНГ есть. Просто в любом случае, когда ты в языковой среде находишься, то... Ты же Асоху знаешь? Да. Он поехал в Америку якобы изучать язык. И чё? Год прожил там. Узбекский научился, говорит. Я говорю, ты чё, ёлки-палки? Асоха еще тоже. На Майами. Не на Майами, это как Брайден-Бич. Там реально уже есть же, условно, русскоговорящие кварталы, есть там, армяноговорящие Он кварталы. попал именно где русскоговорящие кварталы, и еще там много ребят, наших братьев из Узбекистана, из Кыргызстана. И что интересно, у него тоже оставалось там $15 буквально на карте, и он говорит, что очень круто, что именно в этот момент вышел на замену, поэтому тоже бойцам к сведению какому-то, что, в принципе, если вы хотите попасть в UFC, то это рабочая схема, что нужно ехать в Америку, драться вместо промоушена. Во-первых, в Америку, во-вторых, надо с менеджерами, матчмейкерами UFC быть готовыми быть на связи, иметь визу, по крайней мере. Конечно, бывает такой шанс, там, типа, в Абу-Даби, да, или там, не знаю, мне кажется, в Австралию визу сейчас проще получить, чем в Америку. Я брал, уверен, кстати. Я брал, и не так сложно. В Австралию не так сложно, это как, типа, легче, чем Шенген получить. Просто у тебя и австралийская, и американская, и Шенген у тебя есть? Ты человек, у которого просто много виз, а на самом деле виза не так просто же получать. Да? Мне кажется, легче, чем американская. По крайней мере. По крайней мере, я так чувствую. А Шенген сложно, да, получить? Шенген? Раньше было несложно.
Ну, сейчас... Я один раз там был, я легко прям получил, даже на собеседование не ходил. Мне сходу чукс по интернету. Вот есть скинули. такое, есть такое. Приходи, кому-то забирай. Так, кому-то вот так. Я пошел и забрал. Подписчик, наверное, ваш какой-нибудь. Нет, это еще было до... Критик. Критик, да. Хейтер. Хотел тебя встретить там и испугался. И какой прикол? Про этого пацана смотрю, его соперник был грэплер, да? Ну, в принципе, боец. Вообще, мне понравился, вот сам поединок был короткий, но вы смотрели бой с начала до конца? Его соперник очень круто защищался, на самом деле, очень круто защищался. По грэплингу, как он чувствовал, он просто его держал в центре, и вот этот там один удар, кажется, сверху попал, из-за этого он ушатался. Ну, Азамат — астинская школа вольной борьбы, поэтому тоже там грэплинг не совсем работает с таким там уровнем напора. Ну, вот как раз таки, если бы не удар, вот это, да, я не знаю, что было бы дальше, но я к чему говорю, что защита была крутая. 2 года он там, если сам тренировался там с такими пацанами, я думаю, у него все в порядке. Не, Азамат, он Везде, в принципе, думаю, и в ACA тоже был очень на хорошем счету, и у него в ACA 3 поражения. В ACA Young Eagles он проиграл вот чемпиону нынешнему, 84, которого там никто не может пройти. Потом он проигрывал Ибрагиму Магомедову, это тоже там претендент на титул, и такой бой у них достаточно равный был. И вот у него одно там такое, есть нелепое поражение, у него, по-моему, пищевод оторвался или что-то такое, случилось со здоровьем, поэтому он там проиграл. Но, в принципе, он и в России был топом. То есть, очевидно было, что уровень его, он точно подходит к UFC, просто туда было сложно попасть. И вот единственные ворота, которыми он смог воспользоваться, это выйти на замену. Потому что многие бойцы тоже ждут какого-то контракта там от UFC. А на самом деле же надо понимать, ты не нужен действие там. надо делать, Ну, да. конечно, да, ты должен конечно, ждать. Вот, ты должен делать, вот как Алиби, да, допустим, да. Мы вообще про него должны были позже поговорить, но я думаю, сейчас самое то время, когда мы должны рассказать про это. Он все время стремился в Америку. Мне надо в Америку. Сделал визу, поехал в Америку. Там лежал месяц. Вот сейчас все его сторисы, допустим, да, вот если бы Алиби туда не ездил, о нем, возможно, бы и никто не знал бы, да. Но даже вот он совместные со мной посты делает, там обязательно Пан тоже смотрит. Я сегодня даже, скрин делал, вытаскивал это сторис, видели, да? Да. Он мне рассказывал в перерывах, когда еще там в Америке был, что он спарринговался с Пантоже. И Пантоже, прям удивленно на него смотрел, говорит, ты типа в UFC был? Он говорит, не был. Ты 10-0 страйкер, ты очень хороший удар. Сами чемпионы отмечают таких ребят. А о них там в Америке никто не знает. Прикольно же, да, история, да, такая. Тем более у Алиби как раз-таки с этим Азаматом схожая, наверное, судьба. Никто там в них не верит, никто там про это не говорит. И знаешь, в чем прикол? Мы же сейчас уже анонсировали, что Алиби подписался в ТАФ. Донченко подписался. То есть 2 наших экс-чемпиона, можно сказать, что Донченко уже все, можно сказать, пояс оставил. То есть ушел, я не знаю, там... Это один и тот же сезон, да? Да. В одном же сезоне. Просто 33. Единственное, знаешь, что... Супер. Донченко в 77, кстати. Да, единственное, что меня чуть насторожило, он в 77 попал. Слушай, там практически все, кто в 77 легковесы, потому что там нужно будет много гонять вес. Да, из-за этого, в принципе, да, чтобы быстро, да? Да, у тебя там будет несколько боев всё, на протяжении месяца, и если ты будешь весить там 90, то ты просто не сгонишь. Один да, раз гонишь, потом умрёшь. я думаю, да. Тем более Офигенно. Донченко, растущий пацан. Офигенно, супер. Ему вес набирать, наверное, не так вообще проблематично будет. Но в UFC он должен, если он попадает в UFC, я думаю, в любом случае ему 71 будет лучше, Да, чем, конечно. чем То есть там, может быть, 77. вначале тебе дадут там контракт на 77, потом уже можно будет договориться по весу точно. То есть, были такие случаи, что люди потом уже переходили. И я, знаешь, на что хочу акцентировать? Я очень рад, что эти 2 бойца именно в ТАФ попали. Почему? Потому что вот есть такая, да, не сразу в UFC. Сразу в UFC он может, как эти рядовые бойцы UFC попасть, и о них, реально, возможно, мало кто узнает. А в ТАФ, прикинь, они попали в это реалити, и, мы же знаем, что они неплохие, да, ребята, да? Они должны там, хотя бы первый круг, там, второй круг, там, должны бьются без проблем как-то пройти его, да? И при этом, при всем, о них узнает, реально много кто. Да. Я единственное, из-за чего переживаю за Алиби, из-за чего не переживаю за Донченко, Донченко свободно на английском говорит. Вот Алиби подтянул английский интервью. Я тебе про это же, я же начал разговор. Он был в Америке, и он уже такой, я с ним стою, он понимает, и он доходчиво объясняет. Вот, главное, чтобы он смог там говорить, потому что именно шоу-тур. This is a table, да? This is a ты ball. пойми, когда... My mother teacher. Ты пойми, когда
делали интервью, Тав с ними интервью делал, оно именно собеседование на английском было, чтобы ты понимал. И он разговаривал с ними. Все в руках Алиби сейчас. Ну да, я и Всё говорю, в его что руках. просто одно, знаешь, делать там интервью, а другое дело тебе же на шоу надо, вот как мы там были с Сулой на шоу, надо не просто там, многие ребята и на казахском, и на русском говорят. Вы-то елки-палки уже. Не, я к тому, что надо себя вот уметь показать. Вот Сула про это просто все реалити говорил пацанам. Говорить-то ты можешь, как, ну, алфавит ты можешь знать. Ну, как я вам поеду. Вот эти вот вещи Алиби должен забыть, типа, ой, бля, я клетки все покажу, а так на камеру не Алиби, вот эту тему вообще надо забыть. Алиби не тот парень. Вперед даже не бояться показаться глупым, не бояться вот этого, не бояться показаться неправым. Первый бой Алиби. Спроси меня лучше, ты знаешь историю, как Алиби на остановке был с рюкзаком? Знаешь историю, Сул? Мне кажется, Дидар не знает. Я знаю, я ее в прошлый раз слышал. Я не слышал, расскажите. Может, юный зритель не слышал. Рассказать. Кстати, мне вообще анонсировали... А почему я ее, знаешь, люблю говорить? Почему? Потому что других историй нет. Не, братан. Только эта история. Перебивать Дидара. Истории много. Историй много. Просто знаешь почему? Потому что это реально ролевая модель, брат, на которую в дальнейшем... Я бы вот рассказывал такие истории почаще, что пацаны, которые там не верят в себя, возможно, которые там отчаялись, которые дома сидят там за телевизором, пузо чешут, да, посмотрели, и все в их руках, они могут все поменять. Дидар, продолжай. Когда ты сказал просто, я бы рассказал эту историю чаще, я думаю, куда еще чаще? Да ладно, еще раз расскажи, ладно, бог с ним. Подождите, мне вообще напомнили анонсированные эти тренера, Сулу и Мишу. Давай скажем, кто тренера. Это Чейл Сонен и Дэниел Корми. А кто из них? Вы Чейл Сону, как bad guy. Ну, я черный толстый парень. А ты как, типа, nice guy, это Дэниел Корми. Ты же вроде бы политкорректный. Дэниел Кормье. Как еще по-другому сказать? Да, мне почему-то сразу такая аналогия пришла. Чейл Сонен разве плохой bad guy? Да, у него даже подкаст же назывался. По-моему, нормальный чувак, я не знаю. Ну, он же всегда и высказывает, до боя высказывался. У него там дикие истории в Бразилии были, как он его убить хотели в Бразилии. Чел Сонин, у него очень такой какой-то крутой раскрученный канал, да, на Ютубе? Да, он очень сильный аналитик, и, в принципе, он медийный парень, всегда не боялся говорить. Я думаю, я к тому, что его канал все время UFC даже, типа, что-то там... Он официальный аналитик UFC. Я помню, 2 нокаута наших оказались у него на канале. Это Ван Дам с колена и Магомед Кабардиев с разворота. Бразила? Бэкфейс, да. Вот интересно, теперь это, по-моему, первый этап, когда тренера не будут драться в конце. Ну, нет, был же еще Фабер и Конор. Кто? Фабер и Конор. Ага. Ну, там у них какая-то история была. Они должны же были подраться. Нет, они бывают, Фабер или Фейбер. Ну, в плане того, что они там примерно в одном весе были, какая-то интрига была, там, знаешь. А тут это уже явные ветераны, которые не подерутся. А вдруг? Мне кажется, Дана Уайт это сделал специально, потому что реально на сегодняшний день тренера, бойцы, да, которые там могут своей харизмой удивить, журналистическими какими-то навыками, вот как вы, да, журналисты, да, там, ну, хоть, может, без образования, но при этом, при всем на опыте, да. И я сегодня... А я не журналист. Сегодня, я и говорю, работаю журналистская, сегодня там лучше, чем Чел Сонин, там, распаковать человека и как этот... Дэниел Корми, наверное, мало кто. Ну, круто, что они хотя бы попробовали что-то новое. В принципе, действительно, сложно просто такое противостояние придумать. У них и так, если есть 2 хороших бойца, им и так можно раскрутить условно этот бой. А так они решили в туфе что-то новое попробовать. И я посмотрю, не знаю, что получится. Может быть, и хуже получится. Но... Мне нравится, что Дана Уайт на все вот эти позиции, медийные, не медийные, поставил именно бывших чемпионов, бойцов UFC. Допустим, ты знал, что этим институтом этого... UFC, который в Вегасе руководит. Гриффин? Да, Гриффин руководит. Ну, не, я, кстати, не знаю. Я знаю, что кто его открывал, это русскоговорящий дядька. Он тоже очень хорошо разбирается там в анатомии человека, спортивный функционер. Забыл, как его сейчас фамилия. Очень сильный специалист. Вот. Он открывал, я знаю точно, UFC Performance. И тут, сейчас, да, видимо, Гриффин поставили. Нет, Гриффин, короче, директор. Ну, я не сказал бы тоже, что на все руководящие позиции, но, опять же, вот мы смотрим там на лигу, например, на ИЗА. И вот сейчас Фанили я все чаще тоже там вытаскиваю. Он очень хорошо, сейчас как аналитик, знаешь, он... Да. Вот, он неплохой парень. Мы тоже с Сулой чуть спорили. У нас скоро должен на канале выйти ПХЗ,
мы пригласили Сулу туда, что у Фанили просто вот лайфстайл, он любит бои, он каждый день смотрит их, больше меня смотрит бои. Информации много, да. То есть я вообще удивлен, когда он тренируется, потому что он этот бой смотрел, то смотрел. Ну, видать, живет этим. Ночами, когда не спит до 2 часов ночи, вот тогда смотрит бои. Вот он этим живет, и поэтому бойцы в этом плане в выигрышной уже позиции, потому что ты можешь там хорошо разбираться в маркетинге, в чем-то еще, но если ты не жил вот в бойцовском мире, то тебе достаточно сложно будет понять, что происходит. Так что да, это. Что, про Донченко и Алиби мы все рассказали? Что они подписаны в ТАФ. Это лучше, чем подписание в UFC. Почему? Потому что оттуда реально там, круче медийку они наберут, и какие-то определенные уже... Если он там 2-3 боя провел, выиграл, я думаю, что уже в UFC будет на них смотреть как типа приближенно к топовым бойцам, да, я так думаю. Ну, не совсем так. Вообще там главный финал выиграть, потому что часто там даже полуфиналистов не подписывают. Главный финал выиграть. Я к чему говорю, если тебя оттуда ты выиграешь, победителем выходишь с ТАФа, уже считай ты как будто бы там приближенный к топовым бойцам UFC, да, там хороший боец, там на хорошем уровне, проявил себя со всех сторон. У Донченко, наверное, с английским вообще проблем не будет. Да, он свободно говорит. У него, оказывается, вообще, не знаю, может, все это знают, просто я недавно узнал, он, по-моему, 5 языков знает. Французский? Французский, английский, русский, украинский. 4, получается. Какой? Все, Вика. Гомер читал, да. У Вики на все один ответ. Гелиада и Гомер — это два разных человека? Илиада. Бля, не пали. Шучу. Я в Лувре был, я знаю, что такое Илиада. Это не там, брат. А, не там? Я был там тоже, где они были. Окей, давайте про UFC 311 все-таки, потому что мы начали говорить, и в итоге не договорили. Не, ну давай, я просто хотел, чтобы люди в предвкушении были, и это напоследок оставим. Что им? Да я шучу. Я думал, просто в конце ты расскажешь историю про то, как Алиби да. шел на остановке. Не, я люблю эту историю, мне нравится, почему бы нет. Давай. Окей, UFC 311, мы поговорили про Азамата Бекоева, открывал турнир Тагир Уланбеков, вот тоже интересная судьба у парня. Который сделал наконец-таки вес, да? Наконец-таки сделал вес. Не, слушай, он не так много его проваливал. Да ладно, в UFC сколько он? Раза 2 как минимум. Он нет, просто с прошлого боя у него. То есть он подряд еще провалил. У него просто случилось. Нет, да, он больше делал вес точно, чем его не делал. Я к тому, что вот интересная история в ключе того, что мы говорили про The Ultimate Fighter. Тагир Уланбеков давно в UFC, провел там много боев, у него всего там 2 поражения, и одно поражение такое, туда-сюда можно его, да, посчитать. И он все равно все еще открывает карт, вот насколько важно быть медийным, потому что Тагир там не особо там интервью дает, не особо просто как какой-то интересный, как боец. И при просто этом есть. Он на самом деле вот сейчас в той позиции находится, что он мог бы спокойно за титул драться и по скиллам, и по количеству побед. 57? Да, но его при этом вообще, мне кажется, к титулу не хотят подводить. Ну да, вот допустим, когда подписался Тагир Уланбеков? Скажи. Очень давно, я думаю, 5 лет. Они примерно Жако в одно время. Не, знаешь, когда его подписался? Когда мы с тобой были в этом, в Атрау? В 19-м году, да? Ну вот я говорю же это, да? В 19-м году его подписали в UFC. 5 лет прошло? Асу когда подписали? Асу 2 года. 2 года где-то, да. Не, это второй год сейчас пошел. Год прошлый. Ну, я говорю, да, он по сути... к чему говорю, Асу уже 4 боя прошел, там, 7-й в рейтинге стал, да? Тагир не сделал 2 раза вес подряд. Не сделал 2 раза вес. Ну и плюс проигрывал. Он проигрывал 2 раза. Серьезным прям. Он там не просто один раз проигрывал, он попутал. 1 раз он проигрывал, у него 5-1. Или вот это, когда знаменитое, когда Хабиб кричит «работай», вот в том бою он проиграл. И то, по-моему, решением, потом у него была какая-то травма, короче. Он выходил где-то на 1,5 года, его не дрался он. Да он... У него вообще в UFC не прокатило. Мне кажется, что он просто не нравится, условно, как вот персонаж какой-то UFC, потому что, рекорд 5-1, побеждал хороших парней. Вот сейчас победил там проспекта непобежденного. Я к тому, что Тагир все равно, он как именно медийная единица вообще, мне кажется, что для UFC не интересен максимально. Вполне вероятно. Он, да и как и боец. И вот, тоже кстати, он не интересен. Вы заметили сейчас? Жако его побеждал. На команду Хабиба какой-то сейчас идет, хейт, вот, типа, что Умару дали бой, якобы привилегированный, там, и так далее, и так далее. Тагир Уланбеков, наверное, пример того, как команда Хабиба, наверное, не прям такая, да, не прям так сильно влияет, чтобы Тагира поставить там мейн-кассу. Я, знаешь, вот про Умара, я вчера убедился, что реально его рано на титул поставили в плане его профпригодности, там, допустим, каких-то навыков,
Все-таки 5 раундов он раньше, я так понял, что не дрался. С Санхагеном С Санхагеном на один бой он подрался. Где это было? Ну, вот до этого. 5 раундов? Да, до этого. До этого, да? Все, помню, да. И так, это мое личное мнение. Мне показалось, что реально у него как бы опыта чуть не хватило. Но теперь он будет очень крут. А теперь? Теперь он будет очень крут. Ну, ты правильно, с одной стороны, он правильно говорит. Теперь, что я скажу касаемо по справедливости, он там или нет. Я считаю, что да, он много кого выиграл. Он очень хорошо говорил, он очень хорошо работал, он раскачал этот поединок. Я думаю, если бы там Умара не было бы, мы бы этот бой, какие я очередные не смотрел до этого, я Мираба ни один поединок не посмотрел в жизни. Зря. И Умара ни один поединок не посмотрел, только с Бигзатом посмотрел, вот и все. Но при этом, при всем, я думаю, больше интересно... А Серега Морозовым не смотрел его бой? С кем? С Морозовым. С Морозовым, ладно, смотрел, с Морозовым видел, да. Как с казахами в любом случае. Я к чему говорю, что прям такого интереса. А вот вместе они сделали, знаешь, крутой бой. Ну, я вот не знаю, все равно чуть поспорю, потому что... Не надо спорить. Нет, я все-таки... Ты в плане, что он рано типа вышел? Да, что он рано вышел. Просто все, во-первых, Умара почему-то воспринимают как молодого пацана, да. Ему 29 лет. Он вообще не молодой, просто его как бы привыкли, типа, как младший, выглядит, да? Он как младший братишка, типа, ну, все считают, ну, он да, реально да, там, да. У Хабиба действительно там на 7 лет его, да, младше, но ему 29 лет, это, ну, вообще немало для профессионального бойца, плюс у него рекорд 18-0, а у Мираба 18-5, то есть, ну, не то, чтобы у них рекорд отличался. 5 боев. Ну, да, ну, по любителям при этом Умар выступал там намного больше. По союзу, там, по тайскому боксу, еще почему-то. Не, я тебе к чему? Я к тому, что у них Миша, вообще не рекорд. Миша, не в рекорде дело. Ментально человек к титулу не готов. Не готов я не согласен с этим. Теперь он готов. Вчера ты же видел. Не, он проиграл не потому, что не согласен. Ну, потому что не готов. Вы просто, получается, полностью принижаете там Мираба. По сути, ну, почему? А что, не готов был Сихуда, не готов был Петр Ян, не готов был мы принижаем Мираба? А все, кто ему проиграл, не готовы были? Что, из-за чего? Подожди. Вы говорите, что он не готов, поэтому проиграл. А все, кто ему проиграли, тоже не готовы были? Не, как? Нет, все, которым проиграли, был сильнее Мираб. Я же говорю. А тут он был слабее? Здесь? Где здесь? Вот в смысле, вот здесь. Если бы Умар был бы готов, он бы выиграл. Вот это если бы, да кабы, не знаю. Ну, я не знаю, но это твои аргументы. Ну, я знаю. Твои же местоимения, я не знаю. Я тоже, что и ты используешь те же слова. Мы берем две ситуации. Этот боец готов, этот не готов, при этом там возраст может быть похож у них. Да. Я не согласен, на самом деле, мне Умар показался, что вполне 5 раундов чемпионского калибра боец, хорошо подрался, ни в одном аспекте не уступил, грубо говоря, кроме функционалки, да, его Мираб передышал. При этом Мираб всех передышал, да, то есть вообще, в принципе, это его фишка. Ребята, вы вчера должны были, когда бой смотрели, вы должны были увидеть уровень. Это 2 разных уровня было. Абсолютно. Я не согласен. В чемпионских раундах, да, до 3-го раунда я бы не сказал, что Мираб был... До 3-го раунда и Мираб не сильно зажигал. Да, в том-то и дело. А почему называется чемпионские раунды? Нет, я согласен. Ну, почему называется чемпионские раунды? Вы вообще оба проиграли. Не-не-не, мы выиграли. Как это вы выиграли? Айфон, да, проиграл? Да, он проиграл айфон. А мы спорили же с тобой на досрочку. Он же тебе проиграл айфон. Да. Мы с тобой не на досрочку спорили. На победу. А, ну тогда ты билеты, да, покупаешь? Ты за меня решил, да? Да. А кто тебя айфон покупает? Он мне покупает. Нет. Получается, мы с Сулой в подарках. По-моему, вообще не так было. Мы с Сулой в подарках, да? Мы с Сулой, да. А мы что, в Майкопе получается? Друзья, если вы помните этот подкаст, когда мы спорили, там, и кто-то айфон поспорил. Короче, Вы напишите в комментариях, как было. Реально, я не могу вспомнить. Напишите в комментариях. Ну, я тогда скажу, как я помню. Они поспорили между собой на iPhone. Он был за Умаром. Мы вообще не на iPhone спорили, а на бизнес-класс. Ты вообще на бизнес-класс, да. Давай все, не будем слушать. Мы потом с вами поспорили на iPhone. Нет. Ты тоже сказал, ты ставишь на Умар. Стоп, мы с тобой поспорили, а Миша должен был iPhone купить. Нет, вы спорили на Армана. Арман вообще нет. Стоп, подожди. Почему Арман? Вы на Умара спорили? Нет. На Умара они тоже спорили. Друзья, напишите, короче, да, кто выиграл. Вы оба здесь проиграли, я же говорю. Нет. Я вообще в споре на Мы спорили на Мираба, а вы на Армана. Они, короче, поспорили и сказали, что кто выигрывает, Нурбек дарит билеты. А мы с тобой поспорили. А мы потом поспорили, и вы сказали, тогда Миша покупает. Пишите в комментариях, у кого самая лучшая память на подкасте Nice Die, потому что ребят спорили на Армана и Ислама. Миша до конца не хочет iPhone ставить. У тебя есть выход, брат, смотри. Получается, если вы поспорили, а я проиграл... Так я помню, на что вы спорили. Подожди. Вы поспорили, а я как бы должен бизнес-класс, а тут мы поспорили, и ты должен iPhone.
я тебе предлагаю, лучше ему бизнес-класс купи, и все, и мы забудем. Вы спорили на Армана и Ислама. Он не должен покупать ничего. Почему? iPhone вот Вы здесь. все забыли вообще. Вы все ты забыли. забыл. Да? Смотри, мы с ним спорили. В чем прикол был? Он с тобой поспорил, а говорит, а Нурбек купит бизнес-класс. Было, я говорю, ну, ничего себе. было. То, если так можно было, давай я тогда с ним поспорю, а он Ислама и Армана. Нет. Да. Потом ладно, проверим. ладно, в комментариях напишите. Я больше чем уверен, что наши зрители, они помнят. Рассудите. Это не как вы старые, эти, как его, не запоминаете. Хэштег за правду. Так, Миша... Но по факту мой прогноз оказался правильным. Ты сказал досрочная победа. Не, Да. ну вообще изначально он сказал, чтобы досрочно Мираб выиграет. Вот так было. Виктория, после... Это потом в ходе диалога, да. А ты что говорил? Я сказал Умар. Вот, так что не Ну, надо. я от своих слов не отказываюсь. Ля-ля Умар, тополя. да, проиграл. Потом, когда мы это, я все вспомнил, ты говоришь, это самое, ты сказал, как финиширует, я говорю, ладно, бог с ним, не финиширует, но победа Умара. А мы изначально из-за этого спорили. Победа этого будет, я сказал. Ладно, Да-да. видео пересмотрим. Там еще наши Но эти самое интересное, что обычки. Мираб даже к финишу близко не был. Во всем А он, в принципе, не бывает близко Нет, к финишу, это потому что у понятно. него другая Понятно. техника. Не, он же сказал же, про это он и сказал же. Он говорит, финиширует. А Миша ему сказал, нет. Миша говорит, он ни в одном бою никого не финишировал. Ты так, кажется, так сказал, да, я помню? Как не, В одном, у него только одна победа. да. Одна победа из 18, из 23 боев у него только одна победа финишем. Это же пипец. Самый прикол мне всегда нравится. У Мираба в конце боя всегда что-то происходит. На клетку залез, его Да, там его. стягивают. Он, говорю, успел еще, у него кардио хватило еще побороться с охранником. Нет, смотри, ты видел этот прикол? Как он на этой сетке сидел? Да. Вот наши кукпаристы, если на это внимание обратили, они поняли, что он скакун. Брат, ну подожди. Он скакун. Когда он его тянул, вот как на лошади держится, он видел, как джигитовку делал? Держался конкретно на седле. Потом, когда ему надо было развернуться, он его тянет, а он берет ногу, выкидывает в эту сторону, переворачивается, прыгает и в эту сторону. А ты видел эпичное Это видео? галимая джигитовка. Ты видел эпичное видео, где Мираб на коне, не видел? Нет. Ну, они хотели снять Упал, красивое да? видео. Не упал, он, типа, едет на коне, спрыгивает с него и держит вожжи. И конь, типа, назад тянет. И, короче, Мираб в дерево врезался. Он еще был в костюме. Да. Точно. В бурке. Он скакал на лошади? Ну да. Хорошо немного. скакал? Не очень. Нет, скорее всего, я думаю, что он на лошади хорошо держится. Тем более он Саула же пацан, да, такой? По-моему, он с Тбилиси все. Не, я имею в виду Саула, пригорода. Вот что после этого поединка произошло, я зауважал его реально. Кого, Мираба? Слушай, ну сколько он и с Шоном Мэлли дрался, с Не, Петром эти Яном бои я дрался. даже не смотрел, брат, честно тебе Как скажу. это? Не смотрел. С Петром ты не смотрел? Не смотрел. Если вот в прошлый раз, то мой аргумент был простой вот по этому поединку. Я сказал сразу, я считаю, что Мираб Двалишвили не боится никакой ударки, он выходил с ударниками посерьезнее, не боится никакой борьбы, не боится никакого грэплинга, функционалки, ничего я сказал. Нигде он не может чего-то бояться Умара, я сказал, что он везде лучше. И я не... То есть Мираб вообще красавчик, брат. В 34 года. Как он 34. прессинговал, ёлки-палки, я в шоке Это был. чистый стиль Мираба, брат. Он всегда так делает. И видел одно и то же. Что он делал? Проходил ногу, и бил правой рукой. Самое главное, с При третьего этом, раунда, перед да, тем, он как начал бить, же, да? да. С четвертого раунда начал. Перед тем, как бить Офигеть. правой рукой, он все время поднимал левую руку вверх. Уже видно, что он как будто вот молотком ее замахивается. Скорее всего, это вот со старой жизни осталось. Он же работал где-то на стройке. И вот так молоток поднимает и берет сверху вот эту закидушку свою, то ли прямой, то ли полукривой, короче, ну, сверху оверхенд. И, блин, они все достигали цели. Да, в защиту, да, это, но они все равно заставляли Умара идти назад, пятиться назад. Кстати, и Беляль я еще выставлял у тебя скопировал где-то там, да, вытащил про То, что он сказал, выиграл то, что Умар. он выиграл Умар. И Умар не был согласен. Я вот не понял, это... О, нифига себе. 3-2. Ну, нет, мою смотри, маму поздравил. нельзя сказать, вот Молодец. вопрос. И еще говорю, спасибо Сегодня? за вашу услугу. Я вообще не понимаю, как он Сегодня вообще мама кушает. день рождения? Не, 24 У кого? было, декабря. Поздравляем. Офигеть. Да что декабря было? А кто это поздравил? Мираб? Загорский. А, это Мираб. Видите, Сула может во время подкаста, беседуя с нами, слушать Загорского и еще при этом быть в Я теме мало. и говорить актуальные Что, вещи. когда ты аудио включил, там что-то такое было, я тебя убью, там, да? Да, это я тебя нокаутирую. А, нокаутирует. Он Загорскому, представляешь? Это не не Загорский, поздравишь это маму, я этот, тебя как нокаутирую. его? Топурия же обещает нокаутировать. Все, давай дальше. Да, многие не согласны, и когда просто вот вы говорите разный уровень, там у них даже вот по там значимым ударам, по всему остальному очень близкое все, там несколько ударов в каждом раунде решает.
Поэтому я сказал бы, что это равный раунд, просто равный бой. Мераб был сильнее, но говорить о том, что типа у него уровень у Мераба там намного выше, ну не так же было. Я не знаю, как вы это увидели. Именно так было. Нет, вообще не было так. Именно так было. Вообще такого считаю, не было. Что... Поэтому многие считают, что бой равный. На самом деле в комментариях мне вообще... Я тоже насчитал, типа первый, второй раунд Умар забрал, третий, четвертый, пятый забрал Мераб. И мне в комментариях пишут, нет, третий за Мерабом. Очень многие люди пишут. За Умаром. За Умаром. За Умаром, да. Я сказал. Да? Да. Очень многие люди пишут, что третий, четвертый, пятый забрал Это Умар. все так спорно, кроме четвертого, пятого. Все три раунда, они такие прям близкие. Ну, второй тоже за Умаром, точно. То есть, если первый такой... Два разных боя смотрели. Ну, это, видишь, это восприятие. Да. Даже по статистике же. В чемпионских боях кто-то смотрит за, вот как этот Камиль говорит, за сквозным судейскими решениями, когда там вы думаете, что там результаты первого раунда должны приплюсовываться к второму раунду, там еще что-то, ну, как бы такое мышление, типа он выиграл первый раунд. На самом деле судьи Америки, они смотрят за динамикой, за прессингом, Конечно. за активностью. Даже с учетом того, что ущерб был у этого, у Мираба. Да. Ну, ты же видишь, какой темп был, как он задавал вообще его. Просто. Как он проходил в ноги. Небо и земля это было. Кстати, это невозможно было сказать, что близкий не видел. Где там было близко? Был прессинг абсолютно и была защита. Не было я близко. тебе честно скажу, Умар, я как бы за Умара болел. Ну, как бы, вот, и болею за Умара. Но я увидел достойнейший поединок, был крутой бой. И действительно увидел чемпионское выступление от Мираба. Вот. Но теперь, я думаю, Умар, вот это такой поединок, ему прям был необходим. Вот он прям сейчас вот прям закалился, я думаю. Я вообще думаю, что Умар будет наверняка великим чемпионом, я так скажу. Он сейчас с Мирабом, с таким сильным бойцом, показал себя очень хорошо. Я думаю, то, что ему еще 30 нету, вот сейчас вот его время наступает. Вот сейчас классные 3-4 года. 29 лет, да? Да. Прям сейчас его время. Можно я скажу, мне еще понравился Мираб, когда после боя на интервью пришел, не растейпировался, сидит в перчатках, ногу на стол закидывает, показывает свою рану. Я такой думаю, почему-то хотя бы это... Ну, такой, он всегда чем-то запоминается. Вот. Он же говорит, мне, говорит, врачи дали 7 дней отстранения от боев, так что через неделю я могу выступить на другом ивенте. Тип, да? При этом он еще рассказал историю, что он потянул спину до боя тоже, как Арман. Дарлин. Будь чемпионом в бизнесе. Доверь рутину Дарлин. Что думаете с Арманом? Спину потянул. Арман все правильно сделал. Я считаю, что все правильно сделал. Это очень важный, ответственный был поединок. Мы бы сейчас, если бы он проиграл бы, и у меня сейчас спина там типа болела, мы бы сказали, что ты Ну да, после боя это глупо говорить уже про травму. А вот сейчас вот он поступил, я считаю, нормально. Ну, Дана Уайт все впереди у него. Наехал чуть-чуть. Он, знаешь как, Дана Уайт не то, что наехал, он сказал, на самом деле, ну, мне кажется, по бизнесу умную вещь, он сказал, что следующий бой Армана не будет Ислама, но на самом деле... Ты слышал, как он сказал? Его проверили крутейшие врачи нашего, этого, как его... UFC. Да ладно. Он же так сказал, его проверили. Я, честно сказать, этого не видел. Вот я тоже этого не видел. Он говорит, его проверил, он еще имя назвал. Вы же знаете этого доктора, он его проверил, говорит. Ну, Арман принял решение не выступать. Он не говорит, что он отказался, он говорит, ну, Арман, и он ему говорит, и журналист сразу задает, значит, Арман отказался от этого? Он мог выступить, но не подрался? И тогда он говорит, я этого не говорил, я этого не знаю. Вот так сказал. Ну, это, наверное, просто интрига была там. Могла бы быть, брат. Могла бы быть, дословно, значит, интрига он так с его сказал. стороны тоже. Нет, это, брат, Сула, я тебе скажу вот так. Даже возможно, что реально он травмировал спину. Да, он точно травмировал спину. Нет, допустим, да, возможно, да, я не исключаю. Но есть такой момент, когда там, допустим, помнишь, как с Артемом Резниковым, да? Есть твои ожидания президента, это же, считай, он весь вечер просрал, да, грубо говоря. Хоть у тебя даже нога оторвалась, ты виноват в любом случае, как бы, типа, косвенно, да? И давать тебе титул второй раз шанс, ну, надо было следить за своей спиной. Он же смотри, как сделает сейчас. То есть, там, Арман, в любом случае, Ислам там ближайшие там 3 месяца точно выступать не будет. Сейчас Рамадан начнется. Рамадан там не соблюдает пост, не постится, ему все равно. Поэтому просто у него будет бой сейчас. У Армана тоже в каком-то там 5-раундовом сражении, хороший бой в легком весе, и потом он подерется с Исламом уже, если выиграет. Может, кстати, с Топурией выйти? Нифига себе. Да не. Мне кажется, Оливера Топурию, если дадут, Топурию только за титул же будет драться. Только за титул, да? А может быть, это будет условие. В Америке нужны бухгалтеры. Платят американцам. Сейчас я включу это видео. Реклама. Надо премиум версию купить, блин.
Я думал, ты хотел нам... Премиум, что ты, премиум, вообще такая классная вещь. А я, наоборот, не покупаю. Ты считаешь, что он мог биться? Без понятия. Этого я не знаю, только он это знает. А про врача? То, что Моикано согласился и принял этот бой на коротком уведомлении, и, конечно, знаешь, то, что чемп, как я уже говорил, сказал брат, я чемп, я ложусь спать, а с кем буду биться, мне не важно. Я проснусь и буду биться с любым. Он вышел и сделал то, что должен был сделать в этой позиции, так что он просто зверь. Я вижу, что люди говорят, что из-за этого Ислам, возможно, заслужил первое место Pound for Pound. Кстати, вот этот... Так, первый номер Pound for Pound. А по твоей версии? Да. Признал наконец-то, да? Отлично. Все, теперь все довольны, что я сказал, что он первый номер Pound for Pound. Как будто Дэйн Уайт в душе так не думает. Да-да. Что вы будете с ним делать? Опять дадите ему титульный бой или ему предстоит поработать после этого? Да, ему нужно будет поработать. Я не хочу, чтобы кто-то бился травмированным. Никогда. И знаете, мы уже бывали в этой позиции. Его осмотрел доктор, его осмотрела Хезер из UFCPI. Спросите любого бойца, она лучшая в мире. И, знаете, иногда ты упускаешь возможности. С ним так и вышло. Так что посмотрим, что он покажет в этом году. Ты считаешь, что он мог биться? Ты считаешь, что он мог биться? Без понятия. Этого я не знаю, только он это знает. Намекнул жестко, да? Он просто злой. Да, я про это говорю. Я уверен, что Арман просто сейчас дадут бой еще один. Претендентский. Ну да, и он просто с кем? С Оливейрой? Ну, с Оливейрой, мне кажется, больше некому. Не, ну всякие в целом Чендлеры, есть нет, реванш с Гамротом может быть как раз, потому что у него есть поражение Гамроту. Но, а если Гамрот выигрывает, ну все, как раз тогда Ислам пусть дерется. Но у Гамрота 2 поражения подряд. Я там 70 вообще не осталось, да, нормально? Нет, ну не нокаутом, он проиграл решением этому Хукеру. Да, ну после такого поражения, мне кажется, он даже в случае победы над Арманом, мне как будто кажется... Мне кажется, что могут. Ну просто, а остальных Ислам всех уже в дивизионе побил. По сути, там остается, не знаю, Рафаэль Физиев, может быть, только. То есть я не думаю, что Арман какую-то позицию потерял. Он, в принципе, свой номер в рейтинге оставляет. Сейчас ему дадут что-то просто, чтобы он не простаивал. Как раз после Рамадана, там летом они еще подерутся. Вот Физиев, кстати, тоже может после... 66 же Физиев. Нет, 70. 70. Перешел? Он всегда в 70 был. А, он всегда 70? Да. А почему ты думал, что 66? Кстати, он Майкана выигрывал. Помнишь, он с этим, с Гейджи, он с Майканом дрался, кстати, да. Я когда он Майкана только Гейджи зашел, проиграл. Он проиграл Досанису и ему Физиеву, да. Но мне тогда показалось, что ранее же Майкана был 66. Майкана был 66, да. Да, Майкана был 66. И тогда Физиев тоже 66 Нет, они дрались уже в 70. А, да? Да. Давайте к главному бою вечера тоже о нем поговорим. Ислам Махачев против Рената Майкана. Я не знаю, то есть если у кого-то что-то сказать, там из интересных моментов то, что Майкан один раз попал в стойки. И как а Ислам... он точно попал? Или он как будто кстати, он повтор потерял... нормально не показали. Как будто подскользнулся. Как будто подскользнулся, или то ли равновесие как-то... Хз как-то, да? Ну, ладно, в любом случае давайте так говорить, вывел Ислама из равновесия. На жопу посадил. В любом случае на жопу посадил. Это звучит хуже. На жопу не сажал разве? По-моему, посадил на жопу, нет? Это звучит хуже. Да, но какой-то флеш-нокдаун. Как только Ислам решил перевести бой в партер, просто играючи задушил. Слушай, а как так можно? Вот он же вроде бразил. Черный пояс. Ну, как вообще можно так вот отдавать вообще просто, вот, я не знаю, там... Черный пояс, да? Черный пояс. Вот как вот это, думаю, это если бы я вот так пояс, вот, да, это понятно, но там же вроде чел, вроде боец. Там самое нелепое было, что Парумпа, это тренер American Top Team по борьбе и тренер многих вот ребят, тоже, Жако тоже он тренер, он сказал, что если Рената Майкана сядет сверху Ислама Махачева, то он уничтожит Ислама Махачева. Кто сказал? Парумпа. Это вот тренер по борьбе. И это вообще очень смешно было слышать. Брат, все черные пояса, ну, большинство черных поясов, когда в клетке в UFC, вообще в ММА выходят, брат, они сразу падают на уровень, ну, синих поясов, ну, максимум пурпурных поясов. Нету такого, брат. В ММА, когда тебе удар попадает, ты все забываешь. Там нету такого, чтобы ты помнил вот эту технику, выжидание, ждать. Не, подожди, там же его никто удара ему не было же, Майкана. Он просто удар просто перевел на землю. Он же перевел на землю, раз. Но он же знает, что там бьют. И он быстро думает о том, что ударить. Это значит, зависит от человека, брат, все-таки, а не от черного пояса. Просто сильный. Большинство, я тебе говорю, большинство черных поясов. Вот сейчас мы сравниваем, бывает белые пояса выходят, тупо
просто сдался до того, как на него гильотину накинули. По-моему, он уже сдался. Там не гильотин, там был Дарс, причем Ислам он же даже как ногами не зафиксировал. Вот тоже он просто взял. Он физически, это был еще первый раунд. То есть там можно было, там раз, надо как креветка, то есть отходить-то можно. Я-то сижу, я тему вообще не шарю. А он что-то раз. Купленный бой. Все, я понял. Это знаешь, о чем говорит? Да, Ислам купил, получается, его, да? Мне кажется, он в голове уже, знаешь, проиграл. Да, он знал, что с Исламом дерется. Ну, это вообще просто. Вот, может быть, вот эта вот тема, то, что на него давило. Майкана даже красавчик в плане того, что как он вел поединок. Он рисковал. У него были моменты, где он попасть хотел хорошо там, да? Ну все, короче, не уровень. И вот, конечно... брат, он там рисковал, брат. Он сразу сдался. Он сдался сразу. Его ни один удар ему не нанесли. Ты не видел, как он рисковал? Да чем он там, в каком он месте рисковал в первом раунде? Я понял, против Махачева. Я понимаю, если бы он вышел против какого-нибудь Гейджи, и там бы начал бы там рубку, там, да, рискуешь, там тебе сразу прилетит там в бубен. А тут он сразу упал, его взяли вот это, да, вот прямо, и он даже не сделал попыток от него уйти. Брат, в каком месте он там рисковал? Брат, я не знаю. Сложно выйти оттуда. Не, хорошо, выйти сложно, но попытку-то надо, сложно выйти, все, выходить не буду, даже не буду пытаться. Это чемпионский бой, не, можно было хотя бы уснуть, наверное. Что-то как-то, короче, вообще беспонтово все было. Ну, не знаю, как бы Майкана в этом бою ничем, ничто не проигрывал. Просто статистом был. Не, но он больше не, будем честны, Майкана больше никогда не получит бой за титул. Ему сейчас 35 лет, поэтому, в принципе, это был шанс какой-то его жизни, надо было, наверное... Тем более, когда он написал, что типа Арман Саркян сломается, и я выйду ему на замену. Это вот, да. Не видели? Форсилось. У тебя видел, ты писал про... Он до хрена говорил, кстати, много же, да, он сказал. Он с Дариушем перед поединком. Типа, насколько это, типа, да, оправдалось, да? Лучше бы Дариуш вышел, ё-моё. Я тоже хотел, чтобы, на самом деле, просто... Вот мы увидели разницу, там, первого номера UFC и 10-го. Это капец разница, просто как огромный какой-то. Да, пропасть, да. И еще к тому же психологическое состояние чемпиона. У Ислама Махача со многими там разница. Ну вот как раз, и мне кажется, единственный... И даже кто и в тройке, и в пятерке там стоит. Единственный интересный соперник для Ислама, это для меня Арман Сарукян, просто все остальные в легком весе, я вообще их не рассматриваю никак против Ислама. И вот очень жалко, что бой не состоялся, потому что это был бы бой, который мы бы, мне кажется, сейчас долго еще более долго обсуждали. А что с Топури, как вы думаете? Топури будет, дадут ему бой? Или все-таки Ислам не будет его ждать, и 7-7 пойдет? Мне кажется, он хайпует, брат. Хайпует? Ну, офигенно хайпует. Так у него работа еще офигенно есть хайпует. В своем весе. Он только Макса Холлова и этого Волконовский выиграл. Нет, как это Волконов? Он там защитился же он. Нет, ну я говорю, он защитил пояс, только он забрал... Но у него есть Мовсар Евлоев, с которым вот реально интересно было бы посмотреть, на самом деле, Топурию, потому что Мовсар непобежденный. Победил Стерлинга в прошлом бою. Мовсар его уберет, мне кажется. Вот этот бой я бы очень хотел посмотреть. Поэтому мне тоже кажется, что у него вот эти заявления, что типа я уже в легком буду всех побеждать, какие-то очень... Избегает Мовсар, да? Ну, как будто бы да. Ну и ему очень тяжело делать 66, насколько я понял. Он через адскую весогонку проходит, и поэтому он хочет побыстрее вырваться. При этом он маленький. Вот. Ростом маленький, да? Маленький. Лимит есть, наверное, пару раз еще согнать. Да, мне кажется, у него как минимум пару защит еще в своем дивизионе есть. За что ему давать сейчас сразу чемпионат? Дайте помечтать, господи. Это для этого и делается, чтобы мы пообщались на подкастах, поразгоняли эту тему. Конечно. Я думаю, что интересно, почему бы нет. Всегда, когда что-то там смешивается, там чемпион против чемпиона, это такие поединки. Допустим, Ислам же тоже, ну, по крайней мере, так говорили, но на самом деле Ислам так не сказал, оказывается, да, на Шавката, да? Он сказал про Дюплесси, он говорит 84. Да. Кто? Ислам. Почему все говорят, что он типа Шавкатом хочет подраться? Ну, это давно обсуждал, что он говорил, что не то, что он говорит Шавкатом, он говорит, я не буду драться с Белалом, ну, претендент Шавкат, получается, надо с Шавкатом драться. Я видел интервью Хабиба, где, Хабибу, задали вопрос, ну вот, сейчас вот будет, если Ислам все-таки захочет драться, и так получится то, что, будет там Шавкат или Белал, да, вот одно из двух. Он говорит, да, это очень плохо, там, да. Но говорит, ну если все-таки вот Белал выйдет драться, да, с Белалом он уже пойдет драться, за кого вы будете болеть? Да, что-то не свежее, да, или это? Это, ну, может быть, полугоднее. Окей. И он сразу сказал, что по-любому Ислам. То есть они настроены, я думаю, и против Белала тоже. То есть если есть шанс взять второй пояс, они за ним пойдут. Я почему-то вот так думаю, брат. Ну, сам Ислам говорил про Дюплесси. Он говорит, 84, давайте я подерусь. Ну, это прям очень, да. Стану чемпионом.
Да, там ему вопрос задали. Перейра заявлял, что будет чемпионом в 3 весовых. Ислам говорит, да, я типа тоже смогу, что-то такое, типа, возможно, из Дюплеси подерусь. Да это все правильно, так и надо говорить. Вообще, кто так говорит, вот это вообще самый красавчик, я считаю. Пускай так говорят. Вот мы уже об этом говорим, сидим, обсуждаем, смогут они или нет. Давайте про соглавный бой вечера тоже поговорим. А что всем... Соглавный? Мы же только что про соглавный говорили. Соглавный. Соглавный. Главный. Сосо. Так, это Ирджи Прохаска, да? Грузинская мэй, да, Ирджи Прохаска против Джамала Хилла. Победа самурая чешского. Причем такой бой классный получился. Офигенный бой. Да, получили бонус $50 000. Они за лучший бой, то их, да? За лучший бой Мираб и Умар, а они за выступление. За выступление. О, у них даже так есть, да? Да, у них... А выступление двоим сразу дают? Выступление, да. Ну, там чем по-разному. это отличается? Просто выступление может быть там и сабмишн, туда все можно запихнуть. Бой выбирают. А выступление вечера туда может... Нокаут, да, вот нокаут был. А нокаут вечера был у них? Нет, в UFC вот такого уже нет нокаут вечера. То есть... Они типа делают первый это бой вечера, и второй вот типа выступление вечера, перформанс. И все, короче, да? Да, типа что-то крутое. А и боец года, нет? Боец вечера, нет? Нет, такого нет. Нет. Все понятно. Но вот за выступление вечера может несколько вообще, в принципе, пар получить. Да. Вот так вот. А бой вечера может быть только один. Ага. То есть это по деньгам... Ну, офигенный бой был, однозначно. Но Джамал Хилл, по-моему, да, все уже, да? Что-то как-то... Я вообще думал, может быть, и Прохаска уже все. Нет. Прохаска газанул. Он, кстати, стал получше хотя бы в стойке, потому что он стал, во-первых, уходить, у него хедмувмент появился. Плюс хоть как-то чуть выше руки, у него до этого руки внизу были. Кстати, с Прохаской поединок очень крутой, да? Может, мы про него говорим уже сейчас, братан. Очень крутой поединок. Я просто задумался, там кое-что. Сообщение. Никто не бьет? Ты, кстати, я правильно понимаю, ты сейчас занимался бизнесом во время подкаста? Да. А с помощью какой платформы? Через наши приложения. Вообще, Миша, ты молодец. Через наше приложение Дарлин я как раз вот договор одобрял. Мой договор? Дарлин. Если хочешь, чтобы у тебя в бизнесе был контроль, спокойствие и порядок, обязательно подписывайся на Дарлин и контролируй свою работу даже на расстоянии. И отправь мне $1 000 000. Чтобы вы понимали, вообще даже во время подкаста Нурбек успевает переписать Сулину квартиру на счет Лиги Найзен. Он уже переписал, у меня больше нет квартиры. Там дом, братан. 2 этажа. Пиджак кожаный, 3. Сережки. 1. 6 штук. Это Жако уже, все уже. Он завещал ее, да. Все. Ты сказал, что крутой бой. Какой? Прохаска. Прохаска против Джамала Хилла. Я прям, с удивлением смотрел. Какой все-таки Прохаска крутой. Не зря он дрался за титул, у него не получилось, конечно. Но они же оба, по-моему, да, проиграли? Да, Перейре. До этого, да? Предыдущие их поединки оба, да? Да, Перейра обоих люто рубанул. Офигеть, какой крутой Джамал Перейра. Хилл тоже прикольный, да? Да, он же чемпионом был, временным, да? Да, он победил Гловер Тейшейру. Тейшейру выиграл. Круче, молодец. Он был, нифига себе, крутой. И то, что он в первом раунде после нокдауна встал, дальше поборолся, в смысле, дальше дрался. Меня вот в этом плане еще тоже удивляет, насколько все-таки у Перейры плюхи реально каменные, что Перейра двоих спокойно уронил, а при этом они там друг друга лупили там на протяжении 3 раундов. Ну, в итоге упал Джамал Хилл. Что мне как бы интересно было, показалось, что у обоих в руках нету бомбы. Хотя Джамал Хилл вообще всех нокаутировал. Вот, я слышал так, но вчера прям видно... Не всех. Ты даже видел, когда... удар он не попадал, брат. Ну и Прохаска тоже, как нокаутировал. Они оба нокаутеры, просто насколько их просто нокаутировал Перейра, и насколько им сложно было друг друга нокаутировать. Может, им было сложно друг друга нокаутировать после нокаута от Перейры. Но обычно по-другому бывает. Не знаю. Обычно у людей челюсть хуже становится. Если вы хотите... Ладно, не будем так. Сходите к Перейре. Хотите крепкую челюсть? К Перейре он вас нокаутирует. Из интересного, вообще вчера тоже вот, я веду статистику у себя в телеграм-канале Вестник ММА непобежденных бойцов, и вчера 4 бойца, которые шли с ноликами в своих карьерах, лишились нолика. Вчера 4 бойца вот потеряли, да? Таблт? Да, во-первых, Умар потерял, потом Карпентер, который дрался с Тагиром Уланбековым, потом японец, который дрался с Муином Гафуровым, и еще 1-0 Пейтон Телбот потерял, когда с Барселсом дрался. И вот насколько тебе, вот, как промоутеру, важно, чтобы у тебя бойцы были непобежденные с нулем? Или ты уже сейчас за таким не хочешь? Просто вот есть Лига Ван, я к чему это говорю,
И они очень жестко относятся к тому, когда у них бойцы проигрывают. Они от них быстро избавляются. И вот как раз... Смотря какой боец. Допустим, помнишь Донченко, как вообще карьера его, да, там шла? Один за другим, там яркий, говорящий, там украинец, там с красивой такой симпатичной внешностью, прическа, там, туда-сюда, знает, как ты сказал, там 5 языков. Проиграл Ханыбеку? Достойно проиграл. Очень такой кровавый поединок был в Кыргызстане. А что сейчас произошло? Где Ханыбек и где Донченко? Вот и все. После этого он там успел еще 4 боя сделать, не только здесь, в Уане. Это все зависит от человека. Я думаю, то, что вот там проигрывает, вот Нурбек Абдрахманов. Это его первое или второе поражение? Да? Он второе уже поражение. В нашем деле Грозину проиграл еще. Нурбек Абдрахманов? Да. Нурбек Абдрахманов, сори. Я вообще думаю... Про Кабардиева? Да. Не, Нурбек Абдрахманов, кажется, один раз в этом проиграл. У него тоже, да, есть. Fight Night он проиграл. Да. А в Назе он вот первый раз проиграл. Ну, при этом, при всем, если все грамотно переосмыслить, начать тренироваться, грамотно восстановиться, это ничто. Это ничего не значит. Нет такого. Даже как бы лучшие из лучших проигрывали. Лучшие из лучших. У Джон Джонса есть поражение. У Сен-Пьера есть поражение. Типа есть поражение. Ну, много кого есть поражение. У Джон Джонса типа. Андерсон Сильва есть поражение. У Ислама Махачева вообще ушатали. Усыпили. Сейчас самые лучшие там этого паунд-то-паунд, а его усыпили вообще, да? Кто это был? Мартинс, который будет драться с Сарнавским. Крутых боев много и пацанов. Наверное, вопрос, вот, допустим, помнишь, такой пацан был? С Кудайбергеновым дрался? Данилов, да? Данилов. Священник. Да. Ну, певчий. Вот представь, да? Парень вышел, такой бой закатил. Проиграл, но при этом, при всем, хочется его еще раз увидеть, да? Хочется? Ну, прям хочется реально. А, кстати, вот ты сказал уже, что Донченко оставил титул. Кто у нас будет драться за титул легкого? Вообще, по плану, Сарлапов должен был драться. Он будет драться в Костанае. И сейчас был вариант один, но при этом, при всем там... Я не зря про Данилова сказал. Сейчас вот идет такие прям... Хочется его поставить. Ну, он, на серии поражений так. Какой серии поражений? У него еще в OpenFC у него тоже решение, по-моему, он проиграл. До этого? После этого сразу. Но он опытней. Кудайбергенов же есть еще. Ну, 2 раза подряд. Два раза подряд? Ну, нет, Кудайберген уже дрался за титул с Донченко и проиграл. Да. Ну, да. И типа 2 раза подряд ему давать. Ну, как бы, можно, но за титул хотя бы выиграть надо. Он все-таки решением проиграл. Он проиграл, но он такой ущерб принял. Мне кажется, я бы с удовольствием. Надо чуть подождать. Ну, пока еще думаешь, то есть точно будет Тамерлан? Да. Сегодня, вот на днях, сегодня-завтра будет ответ. В Костанае хотите сделать? Да. За вакансию. В Костанае будет железный поединок. Это Гран-при бьются. За первый, второй, там общий призовой фонд там 50 миллионов тенге. И Абулкасым Бейжаном. Ну, прям, не знаю, вот все поединки, и прям мне вот этот бой, прям жду его. Это самый... Кстати, что хочу сказать про этот вес. Если говорить в плане... Чтобы наши зрители тоже понимали, 53 килограмма. До 53 килограмм, да. Если говорить о рейтингах, у нас сегодня там в этом дивизионе дерется Багдад Джубаныш. У него рейтинг 2-й номер в мире по Fight Matrix. Теперь там есть первый рейтинг, насколько я помню, это малазиец или сингапурец. Он первый в рейтинге. Забыл его как зовут, сложно выговорить. Этот парень тоже подписывается к нам. Сейчас он бросил вызов, он отправил Жандарбеку в сторисе, что хочет подраться с Багдадом. Номер карточки. С Багдадом. Типа готов. Багдад ему, Жандарбек ему сделал встречное предложение на 4 поединка, кажется, я насколько помню. И сейчас они подписывают контракт. Он уже забрал условия. Если он подписывает, можно сказать, что в этом весе, это вес в Назе, это номер 1. Номер 1 вес, где все топовые, самые лидирующие бойцы. Боевые малыши. И мы его усиливаем. Вот считай, Абулкасым стоит. Сейчас Багдад, Бижан стоит. Там еще подписался Дорамбек, чемпион Азии по гамме. Короче, такой, если десятку собрать таких крутейших бойцов, самый крутой вес в мире. Да, хорошая будет конкуренция в этом весе. Самый быстрый крутой вес. Да, интересно. А как же супербой с Казбеком? Супербой с Казбеком, вот я вот сейчас думаю. Я думаю, Багдад вот эту, естественно,
допустим, я сейчас на Багдата смотрю, и там мы же пообещали или Бижану, или Абулкасыму, кто из них выиграет, он дерется за титул. Ну, смотря на них и смотреть на Багдата, как думаете, там могут они составить конкуренцию Багдату? Да. Могут? Да. Хорошие, крепкие парни. Да, но при этом, при всем у нас фаворит Багдад, да? Как можно было бы сделать в этом весе? Чемпиона, в смысле победителя этой пары, поставить вот с этим парнем. Малазийцем. Номер 1 в рейтинге за временный титул. С одним из этих пацанов. Багдата в промежуточном весе сделать крутой бой с Казбеком. Багдад ничего не теряет, обратно он чемпионом придет. Но пока здесь временная движуха. После этого, как только он там проигрывает или выигрывает, приходит сюда и дерется за титул с победителем. Мне кажется, вот эти ребята, которые там подрастают, да, там, Бижан или Абулкасым, с малазийцем они еще более окрепнут. Будет крутая история. Ну, вообще хороший ход развития. Да? И это всего лишь за 1 год, все. Представляешь? Багдад может 2 раза подраться за 1 год. Мы это не раз видели, как он это делает. По идее, Багдата 2 боя могут сделать суперзвездой в случае победы. Казбек? Да. И вот этот. Да. Победитель схватки с малазийцем. Реально. Суперзвездой, наверное, все-таки Казбек. В Казахстане, да. Да, просто малазийцы, я не знаю, кто знает вообще. Братан, первые рейтинги по Фейт Матриксу. Он на первом месте. 53 килограмма, типа. В плане того, что это будет 2 крупных боя. Я вот просто жду Казбек Багдад 2. Мне кажется, это прям круто. Да. Это очень крутая история. А про малазийцев уже не так интересно. Потому что все равно, даже если это первый номер в мире, типа им драться, кроме Найзы негде. Будем честны. Багдад когда последний раз? Вот я тебе говорю, в этом плане мы лига номер 1, что этот вес у нас. И все лучшие, крутые бойцы у нас. В сентябре или в октябре он дрался. Вот здесь на Алматы-арене на Балуан-Шолаке он дрался. Да, все вспомнил. С Бразилом. Мы, кстати, быстро тоже, наверное, последний по UFC, в принципе, много чего сказали. Мы когда говорили про Перейру, официально Анкалаев Перейра на UFC 313. Неужели? Кстати, 8 марта, 9 марта, получается, уже Уразан начнется. UFC, наверное. В плане, я так думал, это будет первая неделя Уразы, и как бы это уже там медиа-день, медиа-неделя, уже подготовка к весу, и там как бы, возможно, даже и можно будет ему держать пост, потому что не получится, да? Причем он же мусафир. Он путешественник. Да, он имеет право. Это пророк Мухаммад саллаллаху так и делал. Первую декаду пропустить. Ничего в этом вообще весь может пропустить. Случае, с одной стороны, хорошо, это что в этом нету это ничего такого страшного или харама. Просто... Тогда, кажется, Асу будет драться, да? Нет, Асу на... Первого, да? Да, он 312 там дерется. 1 марта. Блин, UFC каждую неделю. Молодцы. Тебе нравится это? То, что UFC часто проходит? Да, конечно, класс. Каждую неделю они же всегда... иногда они редко знаете, делают. Что хорошо, что их, во-первых, ростер большой. И вот заметили, я вот обратил Друзья, внимание... вы напишите в комментариях, извиняюсь, не забудь свои мысли. Хорошо ли это, что каждую неделю UFC идет? Почти каждую. Почти каждую. 3 раза в месяц, как минимум. Вам нравится это? Напишите в комментариях. Мнение какое. А минусы какие могут быть? Нет. А ты что считаешь минусом? Я считаю... Дадите слово, нет? Только чтобы забрали у Дидара слово. Да, скажи, Дидар. Не, я к тому, что когда столько турниров проходит, и вот даже ростер бойцов большой, звезд много, и даже Дэйна Уайт приходит на интервью после турнира, и всегда про много имен у него спрашивают, очень много, даже кто не дрался здесь, в этом турнире. И мне кажется, это даже с точки зрения медиа очень круто. Я вообще почему Дана женское имя? Дана это же женское имя, я вот всегда думал. Не задумались вы? Дана это чисто женское имя. Донателло. В Казахстане, да. Это не женское? Это не Донателло же, Дана же его зовут. Донат. А может его Уайт зовут? Донат это же типа пожертвование. Его Дана, почему называют Дана? Да, у меня знакомых девчонок Дана их зовут. Вот у нас на работу сегодня Дана устроилась. Да, тем более. Я вообще просто в шоке, короче. Как так? Он вообще в курсе, что это? Я, кстати, посмотрел подборку про казахские имена. У меня в Инстаграме вышло, что куча женских имен в Казахстане, на казахском означает «хочу мальчика», хоть бы родился мальчик. Не.
Ну, есть имена типа Олболсон. Нет, там типа, там, короче, семью показывают, у них 5 дочек, и всю зовут, типа, хоть бы родился мальчик, типа, следующий будет мальчик. Не, ну это после 3-го ребенка. А у них 5 девочек, и всех зовут. Вот после 5. Нет, даже могут после 1-го. Да? Да, у нас но казахи, 1-го не будут называть. Казахи. А знаешь, еще есть такой, то ли болели, то ли там что-то такое, и русскими именами заставляли называть. Вот у меня Иман Долсон брат был, он, кстати, не такой взрослый был, 78-го, кажется, 79-го. Его звали Петр Курцарах. Его одну сестренку звали Надежда. Хотя чисто казахское семя, на русском даже никто не общается. Поверье, по-моему, было, да, что нужно назвать русским именем, чтобы род, там, ну, дети умирали, да? Да, какой-то ребенок то ли умирает, то ли болеет, и назвали другим, не казахским именем. Да, короче, так говорили, бахслар. То, что-то знакомое есть. Называли русскими именами. Чтобы смерть запуталась? Бывает. Ну, свои какие-то. Какие минусы ты спрашиваешь? Все в частном проведении? Да. Я минусов, ну, я не назову ярких. Для меня это тоже хорошо. Я просто к тому, что... перепрыгнули с Семёна и все. Мы с него и начинали. Я к тому, что, ну, бывает, не запоминаешь, да, и такое ощущение, как будто значимость теряется. Но все равно, почему делает это UFC, и, кстати, я хочу перейти к своему анонсу. UFC это делает потому что у них 700 бойцов. И имея 700 бойцов в ростере, просто тупо раздели там карт 12 боев, и у тебя выйдет математика, сколько ты должен поединков делать. Это, я думаю, это первый фактор. Ну, он не основной, а основной первый фактор — это контракт с ESPN. Они должны ESPN там около 30-40 турниров в год, и они за это заплатили им там, насколько я слышал, $700 миллионов. Это второй. Теперь, что я хочу сказать. Да, прикинь, так по 15 человек, да? Да. Месяц, короче, могут выходить. Я тебе говорю же про это. А у тебя сколько? Вот, теперь мы к этому пришли. У нас проблема была. Помните, я говорил, что мы не лига? Я говорил, мы промоушен. Помнишь? Я тебе говорил. Ты слышишь? Не помню. Да. Почему я говорил? Да, я помню, брат, конечно, я помню. Каждое слово твое, брат. Теперь мы... А историю? Я записываю каждое слово. А историю про Алиби слышал? Вот, подожди, вот это вот я вот не помню. Расскажи еще раз. А теперь... Алиби? Какое алиби? Таких историй много. Это тот, который смотрит за просмотр того, который смотрит что-то за деньги. Вы смотрите, вас захейтят, вы обесцениваете Алиби. Кого, Алиби? Особенно он, да, что-то часто хейтит Алиби. Я? Да. Кто это? Ты. Алиби? Я не... Смотри, друзья, как вы думаете, Миша хейтит Алиби или нет? Мне кажется, хейтит. Сейчас поклонники. Наоборот, я сейчас на себя стрелки перевел, если что, Майкл. Я что хотел сказать, забыл уже, елки-палки. Сколько бойцов? Когда вы встретились с Алиби в первый раз на остановке? Да. Просто что-то было. Мы промоушен. Да, мы промоушен. Но мы теперь и лига. Почему? Потому что в этом году мы решили так. У нас в целом будет около 16 турниров. 8 турниров это больших номерных. 8 турниров, которые мы будем пускать без зрителей в стрим онлайн. То есть это тоже в онлайне будет. И еще 8 турниров у нас пойдут в рамках Гран-при. 24? В реалити, да. Ну вот так планируем. 24. И тогда всем бойцам нашим в карде хватит места подраться, создать историю в год по 3 раза. Теперь, извини. Теперь, что я хотел сказать про этот... Про Алиби? Про бойцов, которые в рейтинге. Бойцы, которых мы подпишем, у них будет совсем эксклюзивный контракт. Нигде в другом месте они драться не будут. До 10 номера это будет так. С 10 по чемпион бойцы не будут драться нигде, кроме Найзы. Ну подожди, а вот многие бойцы же, которые у нас дерутся, они тоже говорят, что вот мы с Нурбеком договаривались, что если UFC предложить, то мы можем уйти. Такого больше не будет? Не, UFC, будет. да. А ты не пускай вот так, ломай судьбу. Судьбу, ломай, не пускай никого, скажи, только одно исключение. Дом сожгу, да. Конечно. Если Алиби подпишется в UFC, опять на остановке его оставим. Той самой, дадим рюкзак и все. А что, кстати, с реалити? Когда будет реалити? Что там с реалити? Меня все спрашивают, кстати, тоже, где вообще 3-я серия. Сегодня? А почему так это самое? А что, мы не выпустили 3-ю серию? Нет, там говорят, знаете как, Сула очень много матерился, и пока все запикивают, на это время. Вполне вероятно. Фильм называется «Пипи».
Пи-пи-пи-пи. Ты матерись меньше, елки-палки. Ты как в этом «Джентльмены удачи» фильм же есть? Есть. Он же говорит... Ты говоришь... Этот Василий Алибабаевич, этот нехороший человек. Редиска. Мне на ногу батарею уронил. Редиска. Падла. Не, редиска. Редиска нехороший человек, да. А я не могу. Нет, а когда будет следующий сезон? На реке? Реалити? Так еще этот идет Сула. Мы же каждый день Как туда закончится этот сезон, начнется это же все в прямом эфире. Слушай, а вы не будете там делать это для минуток ринг? Братан, Да. маленький, вообще было. Да, круто, мы, братан, брат. все хотим сделать. Вообще я хотел бы, было чтобы вы круто, подрались вдвоем брат. между собой. Ну, хотя бы по боксу. В перчатках. Я хорошо кусаю, потому что я не буду. Ну, это смысл. Не, ну, вы такие странные, там бойцы тоже друг к другу хорошо относятся. Нет, это другое. Они братья, вы учите Нет, всех просто- жизни, нет, рассказываете, подожди. как надо Просто себя вести, это- вот я рассказывайте, могу что надо тебе драться сказать, до конца. Я тебе могу сказать, что это будет позорное зрелище. Почему? Потому что я себя знаю. Вот я тебе скажу, почему, братан. Это будет позорное Как это зрелище. называется в Господи. России? Как это называется в России? Да. Что, Не-не, позорное промоушен, зрелище? промоушен. Хайп файт? Где Беркова дралась. Хайп? Популярная актриса. Эпик файт. Эпик, вот. Вот, Эпик. дружище, это будет что-то вот в этом AFC. роде. И я просто не понимаю, зачем это вам надо. Ну, хочется. Да не, я... Но Скажите, друзья, вы если хотите, чтобы Миша как-нибудь подрался с предложите Сулой? хорошие Если деньги, напишите свои можно комментарии. будет Если их подумать. будет больше, мы обязательно Все Можно равно, будет подумать, во-первых, если разница в возрасте, это уже Денежки, неправильно. если Типа ты будут за хорошие. взрослыми не дерешься? Ну, Сула мне как старший. Брат, да? Братан, Старший троюродный брат. иди отправь его за семечками. Семечки принеси. В машине. Вот. Мы все осветили? Да, мне кажется, все. Нет, вопросы. Вопросы от зрителей. Вопрос. Я думал, Не, вы я имею в забудете. виду до вопросов. Да в Я целом думал, вы основные будете темы мы забыть про эти точно. вопросы. Да. Основные темы мы точно. Из интересного еще, вот, я не знаю, тоже про другую лигу мы можем говорить или нет. Из Булаев есть такой Конечно, парень. нужно говорить. Это чемпион Лашпрайда. Ага. Парень он, кстати, тоже возрастной, ну, для бойца начинающего. Жестко Но шутанул, за 1,5 года он набил себе 8-й бой выиграл. Ага. И все Видел, бои выиграл? нокаутами в первом раунде. Ну, Один видел, был во втором да, раунде. да. И он сейчас в Китае Отрывок выступил. увидел. И в Китае вырубил хайкиком бойца Дурную из парнишку. Монголии. Это чисто Айбек Агая, да? Да. Парнишка? Не, он пришел изначально с с Оренбурга. России. Он с Оренбурга. Астраханский. Или Нет, Оренбургский. Оренбургский. А он федерация. не гражданин Республики Казахстан, да? Он, я не знаю, может быть, сейчас поменял гражданство, он точно был гражданином России, потом, ну, он казах этнический, переехал вот, Хандас. в Иртымкуш. И там... Прикольно? Удачи. Прикольно. Я видел нокаут очень хороший, очень грамотно обманул. Я сколько лет ему? только нокауты видел. 20, вот тоже 28 или 29. Он, на самом деле, просто начал поздно. Он по Союзу все время выступал, и в профессионалы пришел в 2023 всего году. Я за него много раз слышал. А у него, типа, любительская карьера большая, да? По Союзу он много Сегодня выступал. это звезда, короче. Я Звезда просто о чем Лашпрайда. думал, что как раз, я не знаю, то есть, насколько можно это там поговорить. А чё Вот ты он бы, если бы за не- пояс бы не подрался попробовал? бы в легком весе как раз, мне кажется, Тамерлан Саралапов против Саламата из Булаева, это очень крутой бой, потому что оба непобежденные, легковесы. А по-казахски разговаривает он, не знаете? А, Казахша. Не знаю, не буду врать. Я видел, знаешь, 2 видео про него в эти выходные. Первое, где-то он танцевал. Не видели? Да, я видел. В Китае. Где-то он танцевал с толпой На девчонок. улице, типа, Да, да. и прикольно так, знаешь, как бы достаточно прикольно двигался. Второе увидел его на... Три видео. Второе я видел, где он стредаун с китайцем таким фактурным, хорошим. С монголом, это с Монголией. Это монгол дядька. был? Мгм. И третье, это где он Потяни уронил. ему, действительно, пускай он на землю Да знаешь, Вот за Сула, титул круто не, было. смотрите, ребята, вот у Сулы такой прикол. Он это прям в прямом эфире хочет обсуждать, это раз. Во-вторых, он хочет, чтобы мы всех кого-то потянули. А Сула, давай набери в ему. прямом эфире. Пускай это вот Сула, именно вот набери такая ему. вот фишка в том. Набери ему. Так, давайте, Набери есть ему. на- Да, Нет, просто нет, пускай нет, это будет в прямом эфире. набери Мы сейчас с ему. тобой расскажем. И ты скажешь, все, базару нет. Набери ему. Виктория, Ехала! Избулаев. Избулаев, Да, Саралапов, Март! Прикольно же, вот тебе, брат, инфоповод, нормально. Набери будет ему. это Набери ему. набери. Спорим, Щас, Сула, щас, щас, Сула, щас. спорим? Набери ему. Сейчас. Сула, спорим на контракт от Сула, Нурбека? Сейчас. Набери его. Я набираю ему, подождите Набери секунду. его. Да сейчас, секундочку. Что вы на самом деле, ну, парсек дайте мне. Вот я. Китай. Где? Набери его. Что такое? Связь. Вот. Сейчас другому Саламату напишите. Нет, я буду звонить тому, кому. Айбеку Шакпутову. На громкую бы поставил. Мне звонит.
до суда. Набери ему. Набери ему. Ой, старый проказник. Старый проказник. Извиняюсь. Редиска. Старая редиска. Все, ладно. Надо над этим боем подумать. Нурбек, мне кажется, очень крутой именно по конкурентности, потому что действительно Алаш Прайд ему не может предложить конкурентного соперника. Ну вот он в Китай поехал. Не, а что ты смеешься? Чего ты смеешься? Он в Китай поехал, деньги заработал. Ехать в Китай, ехать, вот же под боком Найза. Нет, на самом деле, я думаю, это хорошая история. Я думаю, что он ненадолго в Китай поехал, в Алаш Прайд свой вернется. Просто предложили поединок, нашелся соперник, какие-то деньги там определенные. Юани, сейчас, там юани потом. Всегда такое бывает, когда в другом промоушене выступает, там, а кого-то внимание, ну, особенно за границей, внимание больше начинает получать. Ну, может быть так. Посмотрим. Так, друзья, я, наверное, проговорю вопросы, которые я попросил в сторисе. Вот, кстати, вы попросили в сторисе. В рилсе. Да, в рилсе, и мне написали. У меня мой подписчик спрашивает. Что спрашивает? Будет ли, да, сегодня он мне написал, будет ли какой-то календарь на год от Найзы, чтобы он мог, типа, планировать на какой-то месяц где-то что-то вот. Да, такого. Абонементы продаете? Календарь есть. В этом году мы там планируем провести 8 больших ивентов, соответственно, 8 небольших ивентов. Кстати, мы хотим дать новые названия нашим, то есть это будет не номерные, будет Найза там 71, 72, 73, и будут турниры, которые будут подводящие к этим большим турнирам. Так что, если есть варианты с названиями, друзья, обязательно напишите свой вариант. Найза Opportunity. Может быть, Opportunity возможность. Вот, давайте я договорю, да? Может быть, мы ваши, как говорится, этот комментарий прочитаем, увидим там нужное нам название, и из него и будет состоять турнир наш. Найза остановка, типа. Селекшн. На остановке молодых ребят. Я в плане Нурбека, будете ли вы где-то объявлять? Назови Найза Алаш Прайд. Вообще, чтобы жесть была. Найза Алаш Прайд 01. Это как с нашим названием. Это как с названием реалити-шоу 4 слова, знаешь. Найза Тимс Батл Олимбета, здесь надо. Найза Янг. Будете где-то объявлять календарь на год? Конечно, на сайте. На сайте. Но посмотрите, может, только тот, у кого есть подписка на сайт. Конечно. Поэтому подписывайтесь. Друзья, подписывайтесь на наш сайт. Кстати, по поводу... Что там? По поводу смешных названий, просто где дрался Саламат, турнир называется в Китае, как будто вот машина китайская, называется GCK Kings 007. Это типа крутой промоушен, говорят. Ну, я к тому, что прикольно, что они как машины называют же там, ну, у них там... Да, 007, Zikr 007. Да, Zikr 007, а у них GCK Kings 007. 7-й турнир типа, да? Да, прикольно. Я сегодня утром записал Reels, где написал вопрос на Найзадай. Вопрос 15 600 просмотров уже с утра. Прикольно, что ты сказал, вопросов. Да. И там около 40 вопросов. Ну, ты прямо сейчас на все будешь отвечать? 40 комментариев. Из них, я думаю, где-то 20 вопросов есть. Так, первый вопрос от Fire Sport. Гасанов пен тайлақ шығама. Тайлаққа біз ұсыныс тастаған болатынбыз. Тайлақ әзірше дайын емеспін дейді. Жазда төйлесуге дайынмын деп айтып жатыр. Нұрбекке Дастанға жақсы қарсылас келді қорғауға, ал Гасанов әлі бірде-бір рет топ соперникке шықпады дейді Fire Sport. Енді міне Самандар Рузматты топ деп ойладық, ол шықпай қалды. Одан кейін Игорь Сверид болды. Сосын Қытайдан бір соперник келді ғой. Как звали китайского соперника? Джон Бао, да? Один из лучших. А кто у Гасанова такой сильный был соперник? Сверид Игорь. Сверид последний бой игрался.
Шахгириев, да, то есть не было мешков, можно сказать, были такие сильные, хорошие пацаны. Так что Найзада, елу жеті, 61, 66, 70. Тубетовский парнишка. Имран, то есть Султанов. Он же не дрался. Нет, ему плохо стало же. Он с Пумой должен был драться. С Пумой плохо. Не, тогда Имран же Гасановым дрался, он его избил же. Не, ты чё? Имран проиграл Шамилову. Шамилов, извините. У них и вес же другой. Алаш ММА Вариостан сұрақ, Найзада 57-61-66 салмақтарында гран-при жасау ойда бар ма? Жоқ, ондай ойда жоқ. Гран-при қазір лиганың жаңа серпіні басталып жатыр. Ол жерде рейтингте жігіттер болады. Мен мана айтып кеттім. Енді біздің 10-қа кіретін жауынгерлер ешқайда төрлеспейді. Олармен эксклюзивный контракт болады. Олар жылына 3 жекпе-жек өткізуіне, аз дегенде 3 жекпе-жек өткізуіне біздер мүмкіндік жасап береміз. Бахытов точка 28, 84 килограмм не болып жатыр. 84 килограмм салмақта бүгінгі таңда енді чемпионымыз Дәурен Ермеков, ол екі белбеудің егері, бірақ 84 осы жылы дұрыстап кірісіп, сол 84-ті түзетуге тырысамыз, Құдай қаласа. Бірақ Дәурен Ермеков төрлесе ме, төрлеспей ме, точно білмеймін. По поводу Бакытова еще же один появился Бакытов, кроме Азамата сейчас. Вы видели, нет? Тоже Азамат Бакытов. Тоже, кстати, Азамат его зовут. Это другой. Есть два Азамата Бахытова. Один Бахытов, один Бакытов. Бакытов дерется в кулачке. Сейчас с Калмыковым будет драться за титул. Да, то есть он хороший. Кулачку я не смотрю, кроме журнала. А Азамат Бахытов... Просто, может, про него пишешь, потому что ты говорил про вес. Не, Азамат Бахытов. Азамат Бахытов, вот как раз таки до Азамата Бахытова дошли. Азамат, вопрос пишет Адлеев 87-21-07. Азамат Бахытов жайлы айтсаңыздар, бой бересіңдер ме оған, және Саламат Избулаев өте мықты жауынгер жайлы пікірлеріңіз. Саламат Избулаев туралы жап-жана айттық, көрдік, кеше Китайда жауын дрался. Избулаев дрался? Да. Избулаев Китайда өте... Ну, Бакытов 70 уже не сделает. Мықты жауынгер екен. Не, они не между ними, просто вообще говорят, насчет двоих что думаете? Азамат бізге қызық, бірақ ол қазір алашпайды да, өзінің, енді, әрбір жердің өзінің жұлдызы болады, сол жердің үлкен жұлдызына айналып, бүткіл әлемге өзінің атын, елінің атын, біздің дәстүрлерімізді танытады деген сеніміз бар. Ал енді Азамат Бахытов туралы айтатын болсақ, Азамат Бахытов қазір енді мен соңғы рет сөйлескен кезде ол мен төрлеспеймін деп айтты. Мен мансабымды аяқтадым деді. Бірақ одан кейін тағы да сөйлескен кезде ол маған ақшаға байланысты деді. Бір үлкен жекпе-жектерді күтіп жүрген сияқты болып жүр, бірақ жақын арада Азамат Бахытов бір гран-придің жеңімпазы атанды неден, күрестен. Так, двойной чемпион Патрисио Питбуль покинул Беллатор, выступал там, где теперь собирается в UFC. Какие у него шансы, ваше мнение? Вот этот вопрос ставит как раз Бахытов, точка 28. Двойной чемпион Патрисио Питбуль покинул Беллатор, выступал там с 2010 года, теперь собирается в UFC. Какие у него шансы, ваше мнение? Ну, он освобожден от контракта с PFL, Беллатор не покинул, Беллатор, в принципе, закрыли. Вот, как торговую марку, он действительно там... А что Беллатор собирается в Абу-Даби проводить? Все, последний турнир. Да? Да, все уже. Сейчас турниров Беллатор больше не будет. Это последние чемпионские серии Беллатор, где будет Нурмагомедов драться. А дальше уже все в PFL переходит. Питбуль не захотел драться в PFL. Вот, и сейчас ищет какое-то новое пристанище. Ну, не совсем понятно, куда его подпишут, потому что он возрастной, ему 37 лет. Но боец крутой очень, он, да? Очень высокого уровня. С Чендлером дрался? С Чендлером вот, побеждал. С Чендлером дрался. Хорошая история. Но он уже возрастной и, скорее всего, уже там, вряд ли в UFC мы увидим. Хотя было бы, наверное, интересно. Ну, надеюсь, мы смогли ответить на ваш вопрос. Бахытов 28 очень активный. Следующий вопрос задает. NFC Кашан в Астане дейді. NFC Кашан в Астане. Такой вопрос по-нашенски, да, чисто русско-казахский смешал вместе. Ну, қашан? Ну, Астанада пока жоспарымыз жоқ өткізуге. Бірақ, былай календар бойынша. Бірақ өткізгіміз келеді. Көреміз. Шафқат Билалға және Исламға шамасы келемі? Кеше Тагир Уламбеков Пантожыны шақырып титульный бой сұрады. Асумен жақын арада кездесетін сияқты. Қалай ойлайсыңдар ма дейді, ойлайсыздар дейді. Так, Самат Жалгасов КЗ спрашивает.
про Шафхат Билалға, исламға шамасы жете ма дейді, келе ма дейді. Мен ойлаймын, Шафхаттың Билалға да, исламға да, тағы да басқаларына да шамасы толықтай жетеді. Әсіресе өзінің салмақтағы қазір Билал болатын болса, Янгерге қарағанда Шафхатқа Билалмен төйлесуге оңайлау болады деп менің пікірім. Кеше Тагир Уламбеков Пантожын шақырып титульный бой сұрады. Енді Тагирдің жекпе-жектерін көріп жүрсіңдер, салмағын жаңа қолмайтынына күмәніміз бар деп суыл айтты. Бірақ мен айтатын, карттың бірінші жекпе-жегінде төйлескен адам біреуді титулға шақыруға сондай мүмкіндігі бар ма жоқ па, мен білмеймін оны. Бірақ менің ойымша ондай UFC-ге қатты қызық емес сияқты. Ал енді Асумен кейісіп қалған жағдайда қазір какой по рейтингу у нас Тагир? Уламбеков 11-й. 11-й. Ну, может быть, кстати, он чуть продвинется, во вторник же будет обновление. Ал Асу болатын болса 7-8 рейтингте тұр. Енді Асуға тек қана жоғарыға қарап, жоғарыға көтеріле беру керек, басқаларына қарамай. Дартим, Арлан финалда кім жеңеді деп ойлайсыз? Ал енді кім жеңетінін біліп тұратын болсам, ойланатын болсам, онда мен мына жұмыс жасамайтын, өзіме де қызық. Оны біздер Құдай қаласа Қостанайда осы айдың, келесі айдың 20-ларында көреміз. Сондықтан міндетті түрде бізді парақшаларымызды жазып қойыңыздар, қарап отырып, бақылап отырыңыздар. Егер Қостанайдық болсаңыздар, сол мұзды аренаға, мұзды сарайға міндетті түрде келіңіздер. Ал енді пікір айтатын болсақ, екі командада өте тәжірибелі, дайын, жақсы. Кеше Гран-придің реалитидің кезінде біраз бір-бірімен шатасқандарын көрдік. Өте жақсы, қызықты шоу болайын деп, сондықтан міндетті түрде келуге тырысыңыз. Азамат Бахытов 2-3 бой UFC жолатады дейді. Бұйыртса. Панзилан дейді. Ассаламу алейкум, Нурбек ағай, будет ли в этом году турнир в Ахтубе? 2 реванша, 1 защита пояса Нурбек Николай и Багдад Казбек. Также защита пояса Дастан Даурен, место Конус или центральный стадион ФК. Вот грамотный комментарий, будет ли не будет, в плане пока у нас точно нету, но недавно мне позвонили там наши местные партнеры с Ахтубе и очень заинтересованно говорили о турнире в Ахтубе. Я думаю, что скоро какая-то там определенная поездка будет, наш контакт будет, может быть, с администрацией, может быть, с местной федерацией, и в ближайшее время обязательно что-то мы вам сообщим. Азамат кешегі Махачевті ұтадын еді. Азамат кешегі Махачевті ұтадын еді. Мерап екеуі шулататын еді. Әттенай. Азамат Бахытов, наверное. Азамат Бахытов? Ну, наверное. Типа Махачева выиграл. Да, выиграл быть. Азамат Бахытов неге ары қарай жұмыс жасамайсыңдар? Қарандаш жанкүйерлер бір айтатын, бәрі тек қана біздің қолымызда емес, ол жерде жауынгерлердің өздерінен де біраз не бар, жаңа қалай айтсам болады, жұмыс жасау керек. Сондықтан енді ол жауынгер оған қатты, егер желаниясы жоқ болатын болса, тағы да басқа бірдеңе болатын болса, оны біз не істей алмаймыз. Азаға жақсы гонорар берсеңіздер, ақтайды, толығымен шулатады, сабмишн, нокаут, любой досрочный дейді. Керемет. Умарға елің жоқ дегенді ауыр тиді. Айдын, нижний пробел, Құттыбай пишет. Туымыз тәуелсіз еліміздің атын шығару адамға қаншалықты маңызды екен көрінген секілді. Забит сол үшін шығып кетті емес пе керек. Знаешь, такой политический вопрос. Дай политический ответ. Скажи, все не так однозначно. Сол үшін, достар, өзіміздің жақсы енді Омарға былай айтты, біреу тағы да бір медет дейді ғой. Олар туралы мен айта алмаймын, бірақ осы өзіңіздің айдын, өзіңіздің сұрағыңыздың қорытындысында бүйтіп айтқым келеді, біздің тәуелсіздігіміз барына Аллах шүкір етейік. Біздің тәуелсіздігіміздің жалғасуына жұмыстанайық. Біздің тәуелсіздігіміздің болуына күшіміз салайық, жұмыстанайық. Өзімізден бастайық, Құдай қаласа. Дастан Амангелді тағы да қорғайма поезді, әлде поезд вакантный қылып қылдырдыңдар ма? Дастан жекпе-жек жегін күтіп жүрік дейді. MMA World Show. Дастан Амангелдінің жекпе-жек жақында болған жоқ па да? В ноябре месяце дрался, да? Свищевпен төбелесті. Жоқ, ары қарай жалғастырады. Daстанға бірнеше защита керек, бірнеше қорғау керек, тез бітетін фиништар керек UFC-ге кіру үшін. Кстати, о Дастане. Ты разговаривал с Дастаном. Дастану было предложение, когда в Абу-Даби турнир был, ему было предложение выйти на замену в UFC.
Я так понял, что от Саята. И там слишком короткий срок был, он не успел вес согнать. Обидно. Нұреке Арман Ашимов пен Вартан Асатрянның бойы неге ұйымдастырмасқа полный зал толады дейді. Айдос Разбек 94. Ол жекпе-жек болмайды деп ойлаймын. Неге десеңіздер, екі себеп бар оған. Біріншісі, Асатрян ACA-дің контрактымен отыр, олар ешқайда жібермейді. Ал енді Арман болса, ол Райзен, да? С Райзен на контракте? Ну, непонятно. Не, мне дословно Саят сказал, что... Не, я просто промоушен забыл. Райзен? Последний раз дрался, где он? Ашимов? Да. В Райзене же дрался? Вообще последний раз дрался по кулачке, по-моему. Не, он ездил в Китай, дрался, по-моему, в Райзене. В Райзене. И вес не сделал. И в этом Райзене, да, он на эксклюзивном контракте. Дастан Амангелдің бойын қашан өткізеді, оның бойының майда Гамлет Аслановпен болса қызық болады. Қызық, вот, кстати, да? Хороший такой момент. Кстати, с Дастаном Амангелды хочет подраться Абу Нурбулат. Гамлет Асланов я сегодня видел, подписали в лигу какую-то его. Он ему предложили контракт в GFL, вот эту лигу непонятную, которая вроде и есть, и вроде ее нету. Вот. Так что, скорее всего, про это была новость. Сейчас. GFL, да. Ты хватит хороший уже, брат. Серьезно. Сула уже звонил. Надо отдельную рубрику сделать. Сула звонил подписчикам, чтобы больше не писали. В Назе будет стардаун, как в UFC? А у нас же проходит стардаун. Стардаун лучше проходит. В октагоне. Уже греем октагон. Чтобы на следующий день было очень тепло. Ауыр салмақта чемпионс или рейтинг бой қашан. Қараңдаршы, жігіттер, ана Ерлан Шакишевке заждался емес. Ерлан Шакишевке мен кімге Жандарбек арқылы айт деген обратную связь не поймался. Мына Жандарбекпен бірақ менің бойынша Ерлан Шакишев пен Хусейн Адамовтың арасында жекпе-жек жасауға болатын сияқты осы жылы. Қалай ойлайсыңдар, пікірлеріңізді жазыңыздар. Бұл сұрақ Ақылбек 22 деген жігіттен келіп тұр. Құлсардың баласы деймін есімде болса. Ермахан Орынтаев сізге айтқан өтініші орындадыңыз ба бір гран-при дейді. Енді Ермахан Орынтаевтың өтінішін орындаған жоқпын. Ол қазір алдағы жігіттермен төбелесіп, ары қарай шығады деп ойлаймын өзінің жекпе-жегіне 57-те. В Назе будет стардаун, как в UFC? Это один тоже вопрос, что ли? Да, опять такой же. Одни и те же вопросы задавать. Он, наверное, подумал, я сейчас один раз задам вопрос. Не увидит второй. Не будет отвечать. Сейчас ему второй раз задам. А пусть монтажер просто опять подклеит. Да? Монтажер может подклеить второй раз то же самое. Солай, достар, я постарался озвучить все ваши вопросы, которые задали с моего утреннего рилса. Я как раз на тренировку заходил, задал вопрос. И там, знаешь, такие приколы пишут, кстати, к теме. Я пишу, вот я сейчас завожу машину, жду Руса, сейчас Рус придет. Я читал, я дальше. И снизу мне комментарий пишет, больше 5 минут, говорит, не заводи, говорит. Не грей, да. Я вот, знаешь, в тему хочу спросить, это реально так закон вышел такой? В Германии точно есть такой. Не, у нас. Да. У нас реально так вышло, да? Прогревать машин долго. Говорят даже, что он вообще давно уже вышел, но просто сейчас активно за этим следят и типа... Бабок не хватает. А в Германии штраф 20 тысяч евро вообще за это. Поэтому в Германии у всех стоит Вибаста, который греет машину без заводки. Ну, у них еще и немножко другие технологии. Климатические условия. Используется у них там что-то. Короче, машину заводить больше 5 минут нельзя, да? А как засекают 5 минут? Ну, наверное, кто-то следит из другой тачки. Ну, наверное, да. Через телескоп. И там тоже приколы ходят, там, смотрите на них в пробке люди. Они уже больше 5 минут, говорит, стоят. А по трассе, когда едешь? Да нет, в Германии, брат, это работает так, что там каждый следит за каждым. Да, сосед может, типа... А у нас это еще, понимаешь, вот если чик сфотали, короче, они хотят сделать у нас так же. Ну, кстати, это уже вот здесь рядом, когда каждый следит. Недавно мне поэтому это же надо как-то еще фиксировать. Должен быть человек, посылку, который зафиксировал. А, вот, шик сделал. А потом, смотрите, раз ты выключил, раз это 5 минут, ты выключил, и обратно включил. Ты можешь так сделать или нет? В обсуждении было. Я не знаю, я вообще не автолюбитель. Я вообще, то есть там наверняка есть какие-то раз. Да там вообще можно в гараже тачку заводить. Короче, история о том, что уже следят за каждым. А вы слышали, кстати? Тихо. Недавно мне посылку привезли. Я слышал. Я попросил, расскажи. Я попросил, чтобы поставили машину поближе, чтобы я выгрузил. И вот он только подъехал. Ну, посылку мне привезли. И, короче, я достаю, и девушка проходит там рядом с пешеходным переходом. И вот так достает телефон.
и вот так вот так около лица мне. И сразу машину сфоткали. На высотину. Ну, типа, мы только встали, я буквально... это подписчица на Задай. Хотела тебя... А что она хотела? Ну, якобы снимала правонарушение. Какое? Что машина в неположенном месте стоит. И я такой, еще так, я смутился, что человек вот так достал камеру прямо у меня по лицу, вот так вот он. Я так думаю, странная женщина какая-то. Ты улыбнулся, типа... А когда мы тебя увидим в Ютубе? Я думаю, не увидите, там я ничего не говорю. Это вы когда драться начали? Да, я так много Я видел на происшествии KZ. А зачем? Ну ладно. Ну, это к тому, насиловать уже не надо было. Это к тому, что это уже действительно здесь рядом, это когда люди друг друга фотографируют, снимают, отправляют. Так что не нарушайте закон. Женщина же была Сула. Ну, окей. Друзья, если вы еще больше хотите слушать истории от Дидара, то каждый понедельник мы выпускаем наш, уже вот Нурбек сегодня с утра сказал, легендарный подкаст на Задай. Встретимся с вами в понедельник. Накидайте в комментарии тем побольше, которые вы бы хотели услышать. Кстати, если вы также хотите, чтобы Нурбек отдельно от Найзадай открыл свою рубрику «Вопрос ответ», тоже пишите об этом. Или скажи так, если Нурбек делает рилс, много не пишите туда, пожалуйста. Надо ограничение какое-то поставить. Знаете, как вот законы придумают, 5 минут нельзя прогревать. Пусть больше комментариев. Не, может, топ-5 вопросов будем отбирать тогда? Нет, ты знаешь, что делать? Ты задавай такие, накидайте вопросы и отключай комментарии. Зачем было сжечь, чтоб... Хулиган Сула. Ну, вообще, братан, старый проказник. Нет, скажи, вот... Ну, ты чувствуешь, что ты отличаешься от нас? Ну, то, что я лучше, я чувствую, конечно же. Да, я про это. Да? Я про это и говорю. Не, просто это вот откуда, да? Типа, много книг читал там, или как? Да нет, ну, как бы так и невооруженным взглядом, по-моему, это видно, брат, ну, разве нет? На этой ноте мы заканчиваем наш подкаст легендарный. Да. Хочу заметить. Подписывайтесь на все социальные сети Лиги Найза. Это и наш YouTube, на котором вы это смотрите, и наш Инстаграм. Не перебивай, Нурбек. Не, я увидел, что была небольшая пауза, и решил в эту паузу залететь. Дополнить. История, кстати. У нас концерт такой. Да. Кстати, про остановку хотел рассказать. А что там интересно? Я люби? Всем большой рахмет, будьте с нами, пишите комментарии, ставьте вопросы. Кстати, обязательно подписывайтесь на наш сайт Найза ТВ. Чем больше вы покупаете подписок, тем богаче мы становимся. 490 тенге. Всего лишь 490. Что можно сделать за 4? Да блин, вода стоит 400, да, тенге? Сколько стоит? Ты дешевле? Ты что за воду такой пьешь? За 490 тенге пол-литра покупаешь. Ты что за... Ну, не, вот так. Чем, говорит, еще, говорит, мы лучше, ты лучше нас. Офигеть, я не покупаю воду за 490 тенге, брат. А меда съел за 5 сегодня. Ну, это... Колкан. Колкан, это колкан. А мед-то не дешевый. Конечно, я дешевый мед не ем. Только воду. Быстрее отключите передачу. Всем салам алейкум. Всем пока. Друзья, наша команда создает уникальный контент в рамках нашего промоушена. У нас происходит здесь интервью, снимаются подкасты, монтируется много-много видеоконтента. И видя, как многие из вас, которые посмотрели это видео, являются не подписчиками нашими, мы, конечно, хотим попросить вас, подпишитесь. Для вас это 5 секунд времени, даже можно сказать секунда. Но для нашей команды это очень большая награда от вас. Так что не жалейте комментариев, лайков и подписок. Ждем вас.